ребята. Вот очередное наше включение сегодня. Пятница, 20 -е. Пластик мы уже на некоторые квадроциклы отдели желтый. Вот так он выглядит, этот квадроцикл наш гепард. Думаю, сегодня вот этот экземпляр и то, что стоит на конвейере, мы уже соберем. Пластик уже почти весь готов, за исключением боковых панелей. Сейчас как раз производят вот так он выглядит в черно-желтой в черно-желтом варианте назовем так пойдем посмотрим там ближе к тому конвейеру Ну неплохо. Неплохо. Цвет пластика хороший. Качество пластика великолепное. Думаю, вам понравится. Ну а технические характеристики. Смотрите, у нас есть тест-пилоты. Они вам все покажут. И расскажут.